Всем привет! И вы на канале Ваулина Екатерина. И сегодня я хочу снять видео из нескольких частей. Как я буду в лесу, вот здесь лес. Вот. Я иду. Так, красиво. Вот я иду. Я где-то в такой куртке синей, в штанах черных баллонах и в таких сапожках черно-розовых и шапки тоже черно-розовой. Вот мы идем с вами на место. Подождите. Куда идти?